Самобытное оригинальное звучание, мрачные глубокие тексты, запоминающийся и волнующий вокал. То, что выделяет Joy Division среди других рок-групп. Выступающая в 70-х годах, группа прочно заняла свое место в музыкальной нише. В этом видео я рассмотрю, как именно Joy Division пришли к признанию и славы. Какие качества Йена Кёртиса, фронтмена группы, в этом помогли. Ведь несмотря на их особое звучание и талант, они могли попросту остаться незамеченными среди множества других групп того времени. И если кажется, что все пришло к ним само, то это далеко не так. Они буквально прогрызали себе путь к известности. Итак, начнем. В этом видео я не буду оценивать Йена с каких-либо этических, моральных позиций и каких-то недостатков и неудач. Я проведу разбор и сосредоточусь на тех качествах личности, которые привели Joy Division к успеху. Основываясь на прочтенной книге «Мемуарах» Деборы Кёртис, представленной на экране, жены Кёртиса, и собственном психологическом разборе и составлен этот материал. Одаренность. Первое качество. Можно начать с того, что Кёртис был одаренным в литературе, писательском мастерстве. Но мне не особо нравится это слово «одаренный», так как я считаю, что у всех есть талант, и каждый может его развить. Он просто развивал этот талант. Он поступил в особую школу, где сначала сдал вступительный экзамен. Учиться там было престижно, и в этой школе учились в основном мальчики из богатых семей, в то время как Кёртис был из простой семьи среднего класса. Конечно, это значит, что Йеном занимались родители, его воспитанием и развитием. То есть это, безусловно, была внешняя помощь. Еще нужно понимать, что это своеобразный толчок для действия. То есть у вас могут быть задатки для чего-то, например, успешного рисования. Но при этом, если вы не будете заниматься развитием этого таланта даром, то он просто останется на зачаточном уровне и все. Второе качество – увлеченность. Йен занимался литературой с 12 лет, увлекался ею, зачитывался разными писателями и сам писал тексты. У него были 3 черные папки – проза, поэмы, лирика. Увлечение – это еще одно качество, которое помогает развить талант. То есть, если вы увлечены чем-то, заинтересованы, то вы можете многое. Вы можете горы свернуть, потому что вас охватывает эта тема, вы узнаете о ней все больше. Ян, допустим, любил читать, любил музыку, постоянно слушал разное и очень хорошо в ней разбирался. Он имел хороший музыкальный слух, потому что он слушал не только то, что слушают все, то, что в данный момент было модно и популярно, но и часто что-то особенное. Сам выбирал и разбирался в том, что ему нравится и не нравится, то есть имел какое-то свое представление о хорошей музыке. В то время как многие предпочитали то, что слушают все. Например, в какое-то время все стали слушать панк. Он слушал тоже, но помимо этого и что-то еще, то, что нравилось именно ему. Не любил быть как все. Как подчеркивала Дебора в своих мемуарах, Йен не любил быть как все. Из-за этого он часто выделялся и был довольно эксцентричным. Его привлекали странные личности, странные случаи, и он уделял этому повышенный интерес. Из того, что Йен не любил быть как все, он развивал свою оригинальность. А это очень важно во всех творческих сферах. В дизайне, в искусстве, в кино. Важно не только выдерживать какие-то стандартные качества общие, но и предложить что-то оригинальное, найти свою нишу. Вот таким образом он нашел свою нишу потом в музыке и выступлениях. Он танцевал необычно, он довольно необычно пел для панка. То есть все это задавало свойства группе, выделяющейся среди групп подражателей своим кумирам. Еще я хотела бы отметить такое качество, как самостоятельность. Или он знал, чего хотел. После школы он никуда не поступил, пошел сразу работать. Он переехал в Манчестер и начал работать в музыкальном магазине. Потом уже в отделе трудоустройства. Спустя какое-то время они с Деборой стали жить вместе, отдельно от родителей. Им было примерно по 18 лет. То есть самостоятельная жизнь началась у него рано. Почему он так много успел за свой короткий срок жизни?
потому что он знал, чего он хочет. Он не хотел офисной работы, он хотел именно творческой профессии, чтобы она приносила ему деньги и, конечно же, славу. Поэтому в то время как другие еще учились для того, чтобы занять какие-то должности после университета, он уже работал и искал способы, как собрать группу и начать творить. Нужно понимать, что это довольно рискованный шаг, не продолжать учиться после школы и подходит далеко не всем. Учеба дает знания и практику по профессии. К тому же дает базу, основу для общей образованности, интеллектуальности. И самостоятельно достигнуть этого очень сложно. Но Йен сам по себе много читал, интересовался философией и литературой, поэтому вот он так рискнул, и для него это увенчалось успехом. И самое главное качество, которое я хотела бы отметить, это его активность и настойчивость. Когда Йен и ребята уже создали Joy Division и начали потихоньку выступать в местных клубах, он постоянно думал о том, как раскрутить группу, как заявить о себе и привлечь внимание к Joy Division. Он постоянно доставал своего коллегу по группе Бернарда Самнера, который тогда работал на телевидении, но он там занимал совсем незначительную должность. Бернард говорил о том, что он практически не числится в штате, но Йен продолжал настаивать, чтобы он каким-то образом договорился, чтобы Joy Division показали на ТВ. Бернард говорил, что это невозможно. В итоге Йен пристал к Тони Уилсону, телеведущему, который тусовался в клубе, в котором выступали Joy Division. Йен его просто-таки достал, чтобы ведущий пригласил группу на свое шоу. И в итоге он достиг своего настойчивостью. Joy Division выступили на ТВ, что добавило им известности. Еще одно качество – увлеченность творчеством. Йен буквально жил им. У него все время был с собой блокнот, в который он записывал тексты песен и свои, наверное, размышления. Потом у него с собой всегда был диктофон, на который он мог напевать мелодии. Please keep your distance. The trail leads to here. There's blood on your fingers, brought on by the fear. Сейчас я не рассматриваю качества и действия, которые ему мешали или погубили, а только то, что ему помогло. Признаемся честно, что мы успеваем достигнуть к возрасту 23 лет. Ну да, мы закончили универ, немного поработали, но на этом обычно достижения исчерпываются. А Йен, прожив всего 23 года, сумел оставить след в культуре Англии и мира, стать у истоков постпанка и остаться в памяти многих людей. И хоть он по текстам и звучанию мрачный и депрессивный, в то же время это совсем не означает, что он был по жизни вялым и апатичным. То есть у него были такие состояния, но в целом он был предприимчивым и активным. И завершающее качество, которое сыграло большую роль, это вера в себя. Но я сейчас не про абстрактное понятие, а про такую веру в себя, как знание. Йен, смотря на те рок-группы, которые уже активно выступали и собирали большие залы, типа Sex Pistols, сравнил себя и понял, что теперь каждый может выступать на сцене и что он тоже может. Ведь все с чего-то начинали. Лайк.